Некий в смокинг одеты атомы, праховиков маринованный прах. Чван накартавит, что, мол, азиаты мы на европейских своих языках. Да, азиаты мы. Крепкое слово. В матерном гневе все наши слова. Наши обновы давно уж не новы. Киев и Новгород, Псков и Москва. В наших ушах курский свист соловьиный, Волга и Днепр, океан и фьорд. В наших ушах грохот снежной лавины, ржанье и топот батыевых орд. В наших глазах золотой щит Олега, плеть Иоанна, курганная тишь, мертвенный холод байкальского снега, пламя Москвы и плененный Париж. Эй, на запятки, не вам ли за вялым путь преградить разъярившимся нам? Или, озлившись, мы хлопнем Уралом по напомаженным вашим башкам? В наших плечах беломорские скалы, в наших ушах храп медвежьих берлог, в наших сердцах самоцветы Урала, в нашей груди древний каменный бог.